такой вот эксперимент. Чертову дюжину детишек простила дома матушка моя. Ровно 6 девчонок, ровно 6 мальчишек, и один чертенок — это я. Помню, я слышала с пеленок, говорила вся моя родня: это не ребенок, это дьяволенок, про чертенка, то есть про меня. Да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола. А дьявола не любят унывать. Ты что, Пепита, ну не спишь и стыдно спать? Да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола. Я дьяволом всегда была, а дьяволом-то все бывать. С холоду бывало, все голосят в 12 голосов. Я написала, песню напевала, потянув потуже поясок. Если бывает тяжело мне, не тоскую я и слез не лью. Ножкой я притопну, И в ладоши хлопну, и опять на зло судьбе пою. да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола. А дьяволы не любят унывать. Ты что, Пепита, ну не спишь и стыдно спать? Да, я всегда была Пепита дьявола, Пепита дьявола. Я дьяволом всегда